Современные условия ведения бизнеса вынуждают поставщиков идти на более гибкие взаимоотношения со своими покупателями. Один из вариантов – это предоставление отсрочек платежа. В этом случае ВСБ «Капитал» предлагает использовать факторинг. Это финансирование под уступку денежных требований, административное управление дебиторской задолженностью и страхование рисков, связанных с кредитованием покупателей. Схема факторинга довольно проста. Поставщик отгружает товар и передает отгрузочные документы факторинговой компании – Факторинговая компания финансирует поставщика в размере до 90% от суммы поставки. Покупатель расплачивается с факторинговой компанией по окончании отсрочки платежа. Факторинговая компания перечисляет оставшиеся 10% за минусом комиссии на расчетный счет поставщика. Если вашей организации необходим не только источник своевременного пополнения оборотных средств, но и надежный финансовый партнер, то вам ВСБ «Капитал». Заполнить онлайн-заявку сможете на нашем сайте. Рекомендую.